расскажу о своем секрете долгого пробега, большого пробега двигателя. А секрет очень простой. Это своевременная замена масла и фильтрующего элемента. Вот. Меняю масло раз в 8000 километров. И вот подошло время, половина пробега 4000. И заменим масляный фильтр. Просто заменим масляный фильтр. То есть для начала надо дождаться, если вы только что подъехали, заглушить двигатель, чтобы он чуть-чуть остыл, стекло масла вниз, в поддон. И потом просто откручиваем фильтрующий элемент и ставим новый. То есть предварительно залив в новый фильтр чуть-чуть масла, демонтировав старый и закручиваем новый. Как фильтр откручивать, вам, я думаю, говорить не надо. У меня есть в предыдущем видео все это дело. И поменяем сегодня также воздушный фильтр. Семерка у нас инжекторная. Сейчас нальем маслица, новый фильтр. Все места, куда будет устанавливаться фильтр, прикручивается. Потрем чистой тряпочкой. Все подготовим, будем закручивать новый фильтр. Дольем маслица в фильтрующий элемент, там бумажный элемент, чтобы его там не деформировало, должен быть пропитан маслом. И все, закручиваем и катаемся еще 4000 километров. Остатки масла с той замены, 2-литровой бутылочки, просто доливаем маслице в фильтр до полного. Оп. Все, ждем, пока маленько пропитается фильтрующий элемент. Ждем, маленечко пропитается, и закрутить можно на место. Все. Да, фильтр пропитался. Все, теперь его можно закручивать обратно. Все, и запускать, посмотреть уровень масла и запускать в автомобиль. Вот по моим наблюдениям, я думаю, это один из секретов большого пробега. То есть пробег уже 200 с лишним тысяч на автомобиле. В двигатель ни разу не залазили, он не дымит, не сапунит, то есть масло не ест. Все. Ну и своевременная замена масла. То есть я заливаю синтетику 5В40 и раз в 8000 я меняю. Все, ладно, всем пока, до скорых встреч.